Опа, земляк, здоров. Здорово, земляк. Как оно ничего? Да ничего. Живый, уже хорошо. Дай бог, дай бог. Ты на побывке или как? Да так, да, в отпуск приехал. Ты тоже из Белгорода? Практически. И я. Севастополь. А, о чем мне пишет Белгород? Ну, потому что я здесь нахожусь. А вот так вот. Ты что, со Старлинка или как? Да не знаю. По, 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 мобильному, не знаю, не знаю. По, по мобильному интернету. Ну, да. А сам где службу ратную несешь? В Луганске. А я здесь, в военкомате, бумажки перекладываю с места на место. Да ну, брось, чего. Ну так чего уже? Все, отбегался по полям. Ну, я это правильно еще. Уважение вам. Уважение. Также тоже нужно. Теперь твоя очередь ну, побегать. Ты в каком звании? Да уж тоже побегал, лейтенант. О, так да. Как... Ну, побегал, хватит. Побегал тоже. Все. Уже, надоело. Отбегался, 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 так сказать, правильно. Так вот и я отбегался. Меня и пересадили на бумажную работу. Да ну ничего, ничего, справляйтесь, все нормально будет у вас. Тут Бордея, вообще, вообще не сомневаюсь. В городском военкомате. А именно? На Губкино. Ну, у нас один городской военкомат. Где-где-где? Губкина. Где, где? Губкино? Да. -ху -ху. Я вам запросы делал много раз. <laughs> так они, наверное, мне и придут. Я юристом. Придут. Зам. военкома. Придут. Юрист. У нас по пропавшим там много людей. Но... А у тебя какое, какое подразделение? Из военной полиции. А, ты ВСПшник. Уже. Я понял. А до этого где служил? А так получилось, что в Курске. А, а 144-я? 144? Да, у нас там он резервный был, на постоялых дворах. Слышали про такое? Нет, не слышал. Постоялые дворы? Ну, не слышал, я же не могу все слышать. Ну, может, кто-то вам расскажет. Ну, может, кто-то расскажет. Завтра спрошу обязательно завтра спрошу обязательно. А призывался когда? Я же доброводец пошел. Ты с 14 воюешь или с 22-го? Нет, с 2009-го. Как-то ты меня совсем, важный, ты меня как-то совсем, да, вот вообще. Совсем, да, с 2009-го. Да. Вы две... слышали про такую третью оба РСПН? Ну, конечно. Я начинал там. Обалдеть. Сколько же тебе лет, лейтенант? 33. С 2009-го, в 2009-м это тебе было... А потом просто так уходил, там получалось, Значит, 24 что я в полиции поработал, в МЧС, а потом взял и добровольцем пошел. Когда... Подожди, в 2009-м тебе было 16 лет? 18. 18. Так ты пошел рядовым? Обычно я просто на срочную службу и попал в 16-го нас... Из Луганска? Нет, зачем? Я же родом из Пензы. А, господи, я думаю, что ты меня путаешь от этого. Как это из Луганского в спецназ ГРУ? Капец. Нет, я же родом. Я тебя да. понял, я тебя понял. Так что устал уже, не хочешь по полям тоже бегать, да? Старый стал, старый. А я мазута, мазута, танкист я. Да это херон, Сам главный быть человеком. Вы же это знаете. Трудно, трудно в наше время оставаться человеком. Очень трудно. Мы все равно к людям относимся по-другому, вы же это знаете. В смысле, ВСП к людям по-другому относится? Ты сейчас серьезно? Нет, нет. Честно нет, сказать, нет. особого уважения к этой службе у нас ну, не наблюдается в частях. Я объяснил вам ситуацию. Но почему вы так думаете? Ну, я знаю просто. Да. Но вы знаете... Вы, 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 у нас, полковую, вы. вы нас кошмарите, не по-детски. Военная полиция есть такая полковая. Вы же знаете? Нет? Да, ну и что. А чем отличается военная полиция полковая от гарнизонной военной полиции? Набором функций и обязанностей. Та да, вот и нет. Да ты что? Та да, вот и нет. А чем по-твоему отличается? Человечность. <свят> ты философ, я смотрю, лейтенант. Вот кто-то человек, а кто-то нет. Ты накатил, а... ты накатил уже, я вижу, да? Я понимаю, вот, я, я, я не против, в принципе. Нет, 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 я не, я не выпью, я не пью вообще. Ну, тебя понесло я просто... Устаю очень много. Философство да меня я устаю понесло. Быть. Да нет, я вам объясняю, что нет. Ты знаешь, когда, когда через тебя проходят в день десятки людей, которых ты отправляешь, ну фактически на смерть, то очень сложно оставаться самим собой, понимаешь? Одно дело, когда ты в поле, а другое дело, когда ты людей из кабинета отправляешь в поле. Но большая же разница, лейтенант. Нет. Да. Небольшая разница. Огромная. Да нет, нет, это не ну, так. У тебя виднее, конечно. Ты же отправляешь. Нет. Это не так. Аргументируй. есть которые шли туда, а есть, которые не хотели туда идти, но их заставили туда идти. Ну так это вот в любой, это... в любой армии так. Никуда ты от этого не денешься. Никуда ты от этого не денешься. Любая армия мира состоит из контрактников, из мобилизованных. Мобилизованные в большинстве своем не хотят. Добровольцы, контрактники идут. Ну куда ты от этого денешься? Но это же не значит, что нам не нужно исполнять свой долг. Правда? Правда. А вашего брата у нас не любят. Запросы по какому поводу могу ускорить? Ну, по пропавшим без... По, по пропавшим да, без... Да мы вам отправили. Ну, про... мы вам отправили. на чье имя? На начальника? Нет, на коменданта. Но они все равно ко мне придут. Я юрист военкомата, заместитель военкома. Да я с вами пообщаюсь тогда. Я вам лично приеду. Да, хорошо. Если вы там находитесь, да. вы в какое время там находитесь? С 9 до 5 всегда. Степан Андреевич меня С 9 утра до 5. Да, 7. Степан Андреевич, Андреевич меня зовут, да, 14 кабинет. Степан Андреевич, я, я к вам подъеду. Я пообщаюсь с вами в любом случае. Вот видите, как получилось. Это хорошо. 14 кабинет. Я с вами подъезжаю. Обязательно. Обязательно. В Губкин я поеду к вам. Мы лично с вами пообщаемся. Не в Губкина, а на улицу Губкина. Это городской военкомат. На улице а, улица Губкина. А город? Белгород. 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 Лейтенант. А, Белгород. Соловьев. Еще лучше. Соловьев, а вы знаете, да, высовывала начальник Соловьева? Ну, конечно. А ну, а как? Я не могу сказать, что мы с ним друзья. Он меня не очень любит. Я понял, я понял. Все, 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 все понял. Обязательно к вам подъеду. Я, тем более, в скором времени там и буду. Давай, вот. жду. Обязательно. Я хочу с вами познакомиться и лично встретиться. С удовольствием. Спасибо вам большое. Хорошего вечера вам. Давай, лейтенант. Давай. Давай, жду берегите тебя. себя. Берегите себя. Я обязательно контролю. Давай, давай, лейтенант. Спроси Степана Андреевича, жду тебя. Куда ты попадешь после того, как будешь спрашивать Степана Андреевича? Знаете, не уявляю. Не, уявляю, як тебя будут зустрічати, коли ты спитаєш Степана Андреевича. Ой, ой, буду тебе на переловке. Ой, буду тебе лейтенант на переловке, потім. Давай едь. Божаю успеху в лапках.